Ваши суставы издают скрип, вы чувствуете трение, хруст, жжение и постоянное ощущение, будто их выкручивает. Каждый, кто сталкивался с подобными проблемами, прекрасно понимает, о чем идет речь. Речь идет о ваших измученных суставах, страдающих от недостатка гиалуроновой кислоты и хондротина. Именно дефицит этих веществ лежит в основе всех проблем с суставами, ведь межсуставная жидкость, называемая синовиальной, состоит главным образом из гиалуроновой кислоты. И только восполнив уровень этой жидкости с помощью гиалуроновой кислоты, можно восстановить нормальное функционирование суставов, предотвращая их болезненное соприкосновение. Более того, благодаря гиалуроновой кислоте и хондротину можно значительно улучшить состояние при артрозе первой, второй и даже третьей степени. Если вам это интересно, напишите в комментариях «хочу», а лучше сразу свяжитесь со мной в личных сообщениях.